здесь, на земле, где я впадал то в истовость, то в ересь, где жил в чужих воспоминаниях, греясь, как мышь в золе, где хуже мыши глодал петит родного словаря, тебе чужого, где благодаря тебе я на себя взираю свыше, уже ни в ком не видя места, коего глаголом коснуться мог бы, не владея горлом, давясь кивком звонкоголосой падали, слюной кропя уста взамен кастальской влаги, кренясь пизанской башнею к бумаге, тебе твой дар я возвращаю. Не зарыл, не пропил, и если бы душа имела профиль, ты бы видал, что и она всего лишь слепок с горестного дара, что более ничем не обладала, что вместе с ним в тебе обращена. Не стану жечь тебя глаголом, исповедью, просьбой, проклятыми вопросами, той оспой, которой речь почти спелен, заражена, кто знает, не тобой ли, надежным, то есть образом, от боли ты удален. Не стану ждать твоих ответов, ангел по елику, столь плохо представляемому лику, как твой, под стать должно быть лишь молчание, столь просторное, что эхо в нем не сподобится ни всплески смеха, ни вопль услышь. Смотришь, как наг и сир, жлоблюсь о Господе, и это одно тебя избавит от ответа, но это подтверждение и знак, что в нищете влачащей дни не устрашится кражи, что я кладу на мысль о камуфляже. Там, на кресте, не возоплю, по что меня оставил. Не превращу себя в благую весть, поскольку боль не нарушение правил. Страдание есть способность тел, и человек есть испытатель боли, но то ли свой ему неведом, то ли ее предел. Здесь, на земле, все горы, но в значениях узком, кончаются не пиками, но спуском. В кромешной мгле, и сжав уста, стигматы пряча в мокрую дерюгу, идешь на вещи по второму кругу, сойдя с креста. Здесь, на земле, от нежности до умоиступления все формы жизни есть приспособление. И в том числе взгляд в потолок и жажда слиться с Богом, как с пейзажем, в котором нас разыскивает, скажем, один стрелок.